Божий дом прихожу, жертву уст приношу для Тебя, мой Бог, пою. Руки вверх вознесу, прошу, услышь мою хвалу для Тебя, мой Бог, пою лишь для Тебя, мой Бог, пою. Скажем все вместе. Тебе всю жизнь я отдаю, лишь Тебе принадлежу, мой Господь, мой Господь. Нет больше жизни, нет больше жизни без Тебя. Быть с Тобой хочу всегда, мой Господь, мой Господь. Слава Тебе, Иисус! Hey, hey, hey. Пред Тобой я стою, наполняй жизнь мою. Говорит с искренним сердцем, пусть Твой свет горит во мне, Иисус. Пусть Твой свет горит во мне. Тебе всю жизнь я отдаю, лишь Тебе принадлежу, мой Господь, мой Господь. Нет больше жизни, нет больше жизни без Тебя. Быть с Тобой хочу всегда, мой Господь, мой Господь. Тебе всю жизнь, Иисус, Тебе всю жизнь я отдаю, лишь Тебе принадлежу, мой Господь, мой Господь. Нет больше жизни без Тебя, Иисус. Нет больше жизни без Тебя. Быть с Тобой хочу всегда, мой Господь, мой Господь. О, Иисус, Ты есть свобода, Ты есть жизнь, Господь. Ты наполняешь жизнь мою, Господь. Эй, эй, эй. О, Иисус, я выбираю жизнь, аминь. Я выбираю свободу в Тебе, Иисус. Я выбираю свободу в Тебе, Господь. О, сейчас я чувствую, что что-то происходит в духовном мире. Я выбираю для Тебя Твой путь, Твой свет. Я выбираю для Тебя Твой путь, Твой свет. Я выбираю для Тебя, о Иисус, Твой путь, Твой свет. Всегда, все вместе повторим.
название моей темы сегодня «Сила и могущество слов беспредельны». Et le thème de ma prédication aujourd'hui, ça sera la puissance illimitée des paroles. Сила и могущество слов беспредельны. La puissance illimitée des paroles. Сегодня это будет первая часть, и в следующее воскресенье это будет вторая часть. Aujourd'hui, c'est la première partie et le dimanche prochain, ça sera la deuxième partie. Итак, Библия говорит нам в Псалме 118, La Bible déclare dans le psaume 119, и стих 130, le verset 30, «Откровение слов Твоих просвещает, вразумляет простых». la révélation de tes paroles éclaire et le donne de l'intelligence aux simples. Итак, откровение слов Твоих, La révélation de tes оно paroles, просвещает, elle éclaire, вразумляет. elle donne de То l'intelligence. есть псалмопевец говорит именно о воздействии слова, сказанных слов, Слова Божьего на нас, какое влияние Слово Божье имеет на нас. Et le psalmiste parle ici de l'influence que la parole a sur nous. И что это слово делает в нас, какой результат, что исходит из этого. Et qu'est-ce que cette parole fait en nous? Quel est le résultat? Qu'est-ce qui sort de ça? И написано здесь, что оно вразумляет, Il est écrit ici, elle donne de l'intelligence. оно просвещает. Elle éclaire. И я понимаю прекрасно, что мы живем в такое время, Je comprends très bien que nous vivons dans ce temps когда больше и больше образованию придается большому значению. quand de plus en plus on donne plus de crédit à l'éducation. Это очень правильно, чтобы мы были образованными людьми. C'est une bonne chose que nous soyons des personnes qui sont Чтобы éduquées, наши дети не были образованными. que nos enfants soient éduqués. Я имею в виду светское образование. Je parle de l'éducation qu'on donne dans les écoles, Чтобы они выбирали хорошие профессии, qu'ils puissent choisir des bonnes professions, чтобы как они учились хорошо, qu'ils étudient très bien, они были умными. qu'ils soient intelligents. Все правильно. Tout ça là, c'est bon И нужно. et c'est important. Но вместе с этим Mais ensemble avec cela, я хочу заметить, je veux faire remarquer, что когда образование светское, et quand l'éducation qui est donnée dans les établissements scolaires, насколько она была бы сильная или укомплектованная, peu importe si elle est complétée ou bien elle est forte, когда она не преломляется через призму Слова Божьего, et quand elle ne passe pas selon le prisme de la parole de Dieu, иногда Parfois. может привести peut amener к гордости, à l'orgueil, l'orgueil. к высокомерию. Le fait que les gens se voient d'en haut. Потому что мы есть люди. Parce que nous sommes des personnes, И когда знания умножаются, quand la connaissance se multiplie, если нет рядом Слова Божьего, которое дает нам быть здравыми и понимать прекрасно, et si à côté il n'y a pas la parole de Dieu qui nous permet d'être équilibrés et comprendre bien les choses, понимать, что какие бы ни были мои знания, есть все же Бог, который надо мною. Если этого нет, если нет этого понимания, то эти знания могут, хотя они хорошие, но они могут привести даже к погибели иногда. et cette parole de Dieu qui doit être à côté pour faire comprendre à la personne, peu importe la connaissance que j'ai, je dois comprendre qu'il y a Dieu qui est au-dessus de moi. S'il n'y a pas cette compréhension, les connaissances que nous avions peuvent apporter vers la mort. Я не говорю, что знания плохие. Je ne dis pas que les connaissances sont mauvaises. Нужно. Je dis qu'on en a Это besoin. правильно. C'est une bonne chose. Но мы должны понимать прежде всего, что эти знания светские, которые мы получаем, они никогда не откроют нам нашу душу. Они никогда не приведут к спасению. Они никогда не откроют тебе сущность человека как такового. Et j'aimerais vous dire que la connaissance que nous obtenons quand nous étudions, c'est des bonnes connaissances, mais elles ne vont jamais t'ouvrir la nature de l'homme, elles ne vont jamais ouvrir ton esprit, elles ne vont jamais t'amener à la nouvelle naissance. Столько открытий есть, которые люди, ученые делают. Il y a tellement trop de découvertes que les savants font. Допустим, вот, ядерная сила. Par exemple, la puissance de l'atome. Это хорошо. C'est une bonne chose. Потому что можно, допустим, делать, как называется, барьер, ну, вода, как называется, барьер, да?
Barrage. On peut faire... moi, je sais que... Non, na rusko barrage, как называется barrage? Да, плотина, так, чтобы вода, нормально его использовать, но равно направление, или электроэнергию. On peut par exemple faire les barrages pour avoir l'électricité. Но в то же самое время мы même видим через историю, что произошло, как Хиросима и Нагасаки, как на русском. Хиросима и Нагасаки, то есть атом, это знание, да, но к чему оно привело? Et nous avons vu, selon l'histoire, qu'est-ce qui est arrivé avec Hiroshima et Nagasaki, qu'est-ce qui est arrivé à cette découverte-là. Сейчас люди изучают человека, анатомию человека. Maintenant, les gens étudient l'anatomie d'une personne. Настолько, что они уже, очень много знают. И как результат что? Теперь люди хотят создать человека. Ils connaissent maintenant beaucoup sur l'anatomie d'une personne, que maintenant ils veulent créer des personnes. И уже ребенка со временем не нужно, зачем, то есть, тебе нужен какой человек, блондин, там, какой-то, все, по заказу будет, чтобы глаза были таковыми, чтобы были такой, то есть, уже по заказу. Et maintenant, si on veut avoir un enfant selon nos propriétés, qu'il y ait des blancs, qu'il soit ceci, on peut commander l'enfant. То есть, это знание, но смотрите, куда эти знания приводят. Et c'est la connaissance. Mais voilà, regardez où cette connaissance nous amène. Поэтому любой человек, Voilà pourquoi n'importe quelle personne, каждому из нас, chacun d'entre nous, когда мы понимаем, что знания они нужны, quand nous comprenons que nous avons besoin de но в connaissances, то же самое время, mais en même temps, когда у нас есть мудрость от Бога, или же Слово Божье, которое помогает нам, quand nous avons la sagesse de la part de Dieu ou bien la parole de Dieu qui nous aide, то мы понимаем границы, где я должен остановиться, где мне не нужно лезть дальше, чем нужно лезть. et nous comprenons la limite, la frontière, où est-ce que je peux aller, jusqu'où je peux m'arrêter, où je peux m'avancer. Амен. Amen. Повторяю, я не против знания. Je répète, je ne suis pas contre les Это хорошо. connaissances. C'est une bonne chose. Но послушайте, Mais écoutez, когда у этих людей, которые имеют очень много знаний, когда нету страха Божьего, нету Духа Божьего в них, эти знания, они могут просто разрушать. Они взяли нож, да, нож это плохой, нет ничего плохого, можно ножом кушать, но можно ножом также убить. Вы понимаете, о чем речь идет? То есть, так или иначе, человек должен иметь какие-то внутри себя какие-то тормоза, какие-то рефлексы, или как я не знаю, то, что Богом вложено, который дает ему осознавать какие-то вещи. et vous savez, ces personnes qui ont ces connaissances, ces personnes, s'ils n'ont pas la connaissance de Dieu, ces personnes, leur connaissance peut amener à la destruction. Regardez par exemple, ils ont fait le couteau c'est une bonne chose, mais on peut tuer avec le couteau. Dieu a mis en chacun de nous des freins là où on sait, là où on peut s'arrêter. Библия говорит нам, Евреям 4:12. La Bible déclare dans le livre d'Hébreux, le chapitre 4, le verset 12, Слово Божье живо и действенно, и острее всякого меча обоюдоострого. Оно проникает до разделения души и духа, составов из мозгов, и судит помышления и намерения сердечные. car la parole de Dieu est vivante et efficace, plus tranchante qu'une épée quelconque à deux tranchants, pénétrante jusqu'à partager âme et esprit, jointure et moelle. Elle juge les sentiments et les pensées du cœur. Другими словами, нету такого участка в жизни человека, где Слово Божье не имело бы влияния или же воздействия. Cela veut dire encore qu'il n'y a pas une sphère dans la vie d'une personne là où la parole de Dieu ne peut pas avoir de l'influence. Слово Божье влияет на тело, La parole de Dieu influence sur le corps, на душу, sur l'âme, на дух человека. dans l'esprit de la personne. Слово Божье имеет влияние, оно оказывает определенное влияние. La parole de Dieu a une influence, elle apporte une certaine influence. Оно просвещает. Elle allume, elle То есть éclaire. оно дает тебе знание, оно открывает тебе что-то, которое было закрыто для тебя. Elle te donne la connaissance, elle t'ouvre quelque chose qui était fermé Оно pour toi. помогает тебе и мне иметь осознание греха, осознание праведности. Слово Божье дает тебе понимание, осознание искупления. Et la parole de Dieu te donne la connaissance de comprendre le péché et le fait que tu as été racheté aussi. Никаким умом ты не покажешь человеку, что ты спасен. Et tu ne peux montrer par l'intelligence à une personne riche que toi tu as été racheté. Не можешь. Tu ne peux pas. Не сможешь никак. Et tu ne pourras jamais. Но Слово Божье может. Mais la parole de Dieu peut. Потому что она проникает. Parce que
elle rentre. I duh, i dusza, i ciela, Słowa Boże, i mieć sposobność воздействовать на них. Et l'âme et l'esprit, la parole de Dieu a la compétence d'influencer sur eux. Поэтому могу сказать, что Слово Божье это на самом деле великий дар, который мы имеем от Бога. Voilà pourquoi je peux dire que la parole de Dieu, c'est un grand don que nous avons de la part de Dieu. Это великий дар, на самом деле, Слово как такового. La parole, c'est un grand don que nous avions. И если говорить о Слове Божье, то это также помогает нам знать больше о Боге, знать Бога как такового. Et si on parle de la parole de Dieu, elle nous permet également de connaître Dieu. Поэтому Слово Божье имеет огромную ценность. Voilà pourquoi la parole de Dieu a une grande valeur. Amen. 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 Итак, Et voilà. я говорю о том, что Бог дал человеку Слово. Je disais que Dieu a donné à la personne la parole. И Бог дал Слово не только верующим людям, в том числе неверующим людям. Le Seigneur a donné la parole pas seulement aux chrétiens et à ceux qui ne sont pas aussi des chrétiens, des non-chrétiens. Сейчас говоря Слово, я имею в виду слова, которые мы произносим сейчас, я беру. Parlons de la parole, je parle des paroles que nous prononçons maintenant. Сейчас я не говорю о Слове Божьем, как о Писании, я говорю просто о словах. То есть Бог дал нам способность говорить. Maintenant là, je ne parle pas de la parole de Dieu comme les Écritures, mais je parle de la capacité que Dieu nous a donnée pour parler. И я больше и больше прихожу к тому, Et je viens de plus en plus à ce que что Бог на самом деле поместил в каждом из нас такой потенциал, такую силу, et que Dieu a mis en chacun de nous ce genre de potentiel et cette puissance. Он от нас ничего не спрятал. Il n'a rien caché de nous. То есть все, через что Он сотворил мир и все, через что Он также нам дал слова. Et tout ce qu'il a créé, le monde, il nous a également donné les paroles. Бог все сотворил словом. Le Seigneur a créé tout au travers de И la parole. Бог также дал тебе и мне возможность пользоваться словами. Et Dieu t'a donné, toi et moi aussi, la possibilité d'utiliser les paroles. И не только тебе, не только мне. Pas juste toi et moi, Всем людям. toutes les И personnes. мы понимаем прекрасно, даже когда мы были в миру еще. Et nous comprenons très bien, même quand nous étions dans le monde, Слова, которые мы говорили, et les paroles que nous prononçons, они имеют силу. elles ont une puissance. Не потому, что ты верующий. C'est pas parce que tu es chrétien Или неверующий. ou bien tu n'es pas chrétien. Слово, как такового, слово имеет само в себе силу. La parole comme telle, elle-même, elle a la puissance. Сколько мы видели ситуации, Combien de fois nous avons vu des situations когда родители или мамы, особенно от того, что дети или там дочка вела себя неправильно, она говорила неправильные слова. et comme les parents ou bien la maman, surtout quand la fille s'est mal comportée, il a dit de mauvaises paroles. Ты свою жизнь закончишь на панели и так далее, и так далее. Et disait que toi, tu vas finir ta vie comme prostituée. Она неверующая, но она говорила слова. Для нее это были просто слова. Elle n'est pas chrétienne, elle a prononcé des paroles. Pour elle, c'était seulement des paroles simples. Но эти слова имеют силу. Mais ces paroles ont une puissance. Потому что слово само в себе имеет силу. Parce que la parole elle-même, elle détient la puissance. Можно быть верующим, можно не быть неверующим. Tu peux être chrétien ou bien non chrétien. Физики даже говорят, что слова это сила, это механическое колебание, это сила, которую можно измерить. Les physiciens disent que la parole, c'est une puissance qu'on peut mesurer. Настолько даже показать силу слов. On peut même montrer la puissance de la parole. Смотрите, мы же с вами говорим. Regardez, nous parlons avec vous. Простые слова. Des paroles simples. Но иногда Parfois, слово может ранить. la parole peut blesser. Я же не касаюсь к человеку. Moi, je ne touche pas la personne. Ты же не касайся ко мне. Toi aussi, tu ne me touches Но pas. ты можешь слова просто сказать, какие-то слова, которые я буду иметь рано и глубокая рана. Et tu peux prononcer ces paroles, ces genres de paroles que je peux avoir des blessures profondes. И это не обязательно быть верующим или неверующим. Tu n'es pas obligé d'être chrétien ou bien d'être non chrétien. Самые слова, они просто сами по себе, слова имеют силу. Elles-mêmes, les paroles, elles ont une puissance. Они имеют силу творить. Elles ont une puissance de créer. Они имеют силу воздействовать. Elles ont une puissance pour influencer. Поэтому ты и я, мы должны понимать, Voilà pourquoi toi et moi, nous devons comprendre
що будучи віруючими людьми, qu'en tant que chrétiens, слова, которые мы используем, les paroles que nous utilisons, слова, которые мы говорим или же высвобождаем, les paroles que nous prononçons ou bien nous déclarons, они имеют силу. elles ont une puissance. Поэтому даже Бог говорит, Voilà pourquoi même le Seigneur dit, слово мое, которое я посылаю, оно не возвращается тщетным, не потому что слово Божье, потому что слово всегда делает что-то. il dit que la parole que j'envoie, elle ne revient pas à moi vaine. Pas seulement parce que c'est la parole, parce que la parole a toujours une puissance. Слово делает всегда. Нам кажется, что я просто сказал. La parole crée toujours quelque chose, agit toujours. Nous pensons que je n'ai juste que prononcé les paroles. Нет. Non. Сказав, ты этим что-то уже сделал фактически. Parlons, tu as déjà fait quelque chose. Даже если физически ты не сделал. Même sur le plan physique, tu n'as rien fait. Сейчас даже если взять даже в суде, иногда даже человека можно осудить, да, ну как приговорить, да, можно даже приговорить просто слова. Иногда он даже не, ну никого там не убил, он просто сказал, что он просто угрожал, я убью тебя, вот, сказал, ты хотел убить, это уже намерение серьезное. Maintenant là, les juges peuvent juger une personne seulement pour les paroles. Quand tu as seulement dit à une personne que je vais te tuer, ces paroles veulent dire qu'il y a de l'intention de faire du mal. On peut te juger pour ça. Насколько важны наши слова. Voilà pourquoi c'est très important nos paroles. Притча 18:21. Le Proverbe chapitre 18, le verset 21, Написано, il est écrit, смерть и жизнь во власти языка, и любящие его вкусят от плодов его. la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Quiconque l'aime en mangera les fruits. Итак, наши слова имеют способность как бы транспортировать или же нести, или же вести определенную информацию, определенное настроение, определенную цель. Et nos paroles ont la capacité de transporter, d'apporter une certaine information ou bien une de certaines choses pour agir. Одно слово может себе принести настроение хорошее, одно слово может тебе принести настроение плохое. Une parole peut t'apporter un bon humeur, une autre parole peut t'apporter un mauvais humeur. Казалось бы, тебе же ничего не сделали, просто слово, оно поменяло твое настроение, просто сказали слово, и настроение твое меняется. Et pourtant, c'est seulement la parole, une parole qui a été prononcée, et cette parole change ton humeur. Потому что слово меняет атмосферу. Parce que la parole change Оно l'atmosphère. влияет на атмосферу вокруг тебя. Elle influence l'atmosphère autour de toi. Есть моменты, когда ты идешь к кому-то, заходишь в какое-то помещение, люди общаются, заходишь, прямо люди тебе даже ничего не сказали, но ты можешь даже ощущать, о чем, как не то, что о чем они говорили, но ты можешь ощущать, что тут разговоры были, но не очень хорошие просто. Et il y a des endroits, tu peux aller dans un endroit là où les gens sont rassemblés, tu rentres, tu peux sentir que les gens, ce qu'ils disaient, ce n'était pas de bonnes choses. Ты ничего не знаешь, ты просто чувствуешь, что тут, ну, иногда ты даже можешь чувствовать. Tu ne connais rien, mais tu rentres seulement, mais tu sens. Parfois, tu peux juste sentir. Дорогая церковь, Chère я Église, вижу, что в последнее время просто Бог ведет нас таким образом, чтобы мы понимали, что жизнь и смерть во власти языка. И языка, не Божьего языка, языка человеческого, то есть твоего языка и моего языка. et vous savez, chère Église, ces derniers temps, le Seigneur nous conduit à comprendre que la mort et la vie, c'est au pouvoir de la langue. Pas la langue de Dieu, mais ta langue et ma langue à moi. Во власти языка. C'est au pouvoir de la langue. Жизнь и смерть. La vie et la mort. Как? Comment? И жизнь, Et la vie. и смерть во власти языка. Et la mort est au pouvoir de la langue. Точно так же, как я верю тому, что говорит Библия об исцелении, о спасении, точно так же я верю тому, что говорит про языка. Это одна и та же Библия. C'est la même chose que je crois à la Bible concernant la guérison, concernant le salut et concernant aussi la langue. Жизнь и смерть во власти языка. И La написано, vie et la mort est au pouvoir de la langue. любящие его вкусят от плодов его. Il est écrit, quiconque l'aime en mangera les fruits. Другими словами, у тебя и у меня есть сила произвести изменения или перемены в своей жизни и в жизни окружающих нас через слова, которые мы произносим. Ça veut dire que toi et moi, nous avons la puissance, nous avons la capacité, au travers de ce que nous déclarons, d'apporter un changement
autour de nous. Мы хотим изменения через что-то и так далее. И при этом мы не обращаем внимания на то самое первое, которое Бог нам дал, чтобы менять все вокруг нас. Что мы говорим? Nous voulons un changement dans quelque chose, mais nous ne faisons pas attention à ce que le Seigneur nous a donné pour que nous puissions apporter des changements. Мы Qu'est-ce que nous готовы déclarons? поститься, Nous sommes prêts à jeûner, молиться, prier, купить цветы жене, acheter les fleurs à sa femme, в ресторане, я не знаю, что там. la porter au restaurant, Творить все, я не знаю, что тебе нужно делать. faire tout ce qu'il faut faire. И они тоже готовы, нам новые костюмы. Elles aussi, elles sont aussi prêtes à nous acheter de nouvelles Там новые vestes. там футболку, носки, я не знаю, что тебе там, твои любимые блюда готовить, я не знаю, что. T'acheter les chaussettes, te préparer le meilleur mec que toi tu aimes. Но мы готовы что делать. А самое первое, которое есть самое, как сказать, простое, что жизнь и смерть твоей семьи, жизнь и смерть твоей жизни, жизнь и смерть во власти не блюдо, которое ты приготовил, не мясо, которое ты вкусно жаришь, не картошку там, я не знаю, что там. Прежде всего, текст слов, который мы говорим. Et nous avons oublié que la vie et la mort n'est pas au pouvoir de ce que toi tu prépares, de ce que tu as fait, mais plutôt au niveau de ta langue. Все это, то, что делается вокруг, оно должно как вспомогательными быть. Et tout ce qui se fait tout aux alentours, ça peut être des choses qui aident, Но mais самое первое, ce qui est la première chose à faire, который Бог, Творец, que Dieu le Créateur дал тебе, t'a donné, чтобы ты тоже мог творить, que toi aussi tu puisses créer, это слова. ce sont les paroles. Это слова. Ce sont les paroles. Мы можем сотворить настроение дома. Nous pouvons créer une atmosphère à la maison. Мы можем сотворить, я не знаю, прекрасные отношения в церкви. Nous pouvons créer des bonnes atmosphères à l'église, Между нами. entre nous. Поймите, Comprenez-moi bien. мы пренебрегаем нашими словами, и мы готовы бежать куда все, забывая, что и Бог поместил это недалеко, оно с тобой каждый день и везде. Nous négligeons nos paroles, nous sommes prêts à aller loin alors que Dieu a mis cela pas loin, il a mis en toi. Амен. Amen. Амен. Amen. Амен. Amen. Скажи, я творец. Dieu, que je suis créateur. Поймите правильно, ну, не в смысле, что я Бог, но я творец в смысле того, что ты творишь через то, что ты говоришь. Et comprenez bien, vous n'êtes pas Dieu là, mais tu es créateur au travers de ce que tu prononces et tu crées à partir de tes paroles. Я у вас еще возьму 10 минут. Je prends encore 10 minutes, Чтобы voilà. закончить на нормальную мысль. Pour qu'on Посмотрите на arrête. Библию. Библия говорит нам, Regardez sur la Bible déclare вначале сотворил Бог небо и землю. au début, le Seigneur a créé la terre, le ciel et la terre. И как Бог сотворил? Comment Dieu a créé? И чем Он сотворил? Au travers de quoi il a créé? Словом Своим. C'est au Аминь. travers de sa parole. Amen. Но когда мы с вами читаем на русском языке, Et quand vous et moi nous lisons dans la Bible russe, мы не всегда понимаем суть и сущность творения. nous ne comprenons pas toujours très bien la ressource ou bien la nature de la création. Потому что слово «творить» или «сотворить» на русском языке переведено как тоже, одно и то же слово, самое слово. Parce qu'en russe, la parole créée et apportée à l'existence, c'est la même chose. Но Mais на иврите слово, которое мы говорим как «творить» или «сотворить», en hébreu, la parole que nous appelons comme créer, оно отличается даже в первых главах Бытия. elle est différente dans le premier chapitre de Genèse. Но она переведена как «сотворить» все равно. Mais elle est toujours définie comme créer. Есть как бы два слова, C'est comme s'il y a deux mots которые используются в смысле «сотворить». qui sont utilisés dans le sens de créer. Первое, Le premier, которое Библия говорит, это слово «бара». la première signification dont parle la Bible, c'est le mot bara. Вначале Элохим сотворил. Au début, Elohim a créé. Это слово, первое слово «сотворит», означает творить что-то несуществующее прежде.
Cette parole créer veut dire que c'est créer quelque chose qui n'a jamais existé. To jest, Bóg stworzył to, czego раньше еще nie było. C'est-à-dire que Dieu a créé quelque chose qui n'a jamais existé avant. И Бог сотворил. Et Dieu a créé. Когда мы идем дальше, написано, что Бог, допустим, сотворил человека. То же самое слово «бара». Et quand nous allons un peu plus loin, on voit que Dieu a créé l'homme. C'est la même parole bara. Потому что такого, как человека, Parce que comme une personne, такого не было еще. ça n'a jamais existé. И когда мы смотрим первый день, Et quand nous regardons le premier jour, Бог сотворил, там бара. le Seigneur a créé bara. Потом второй, третий, там четвертый день. Там Troisième, Бог quatrième тоже jour. творил. Но Бог, это не то же самое слово, как новое. Потому что Бог тогда, просто Бог менял то, что существовало уже. Le quatrième jour, le Seigneur a créé, mais ce n'est pas toujours la même parole bara, mais c'est maintenant, il a créé de ce qui existait déjà. И когда Бог сотворил мужчину, это слово бара, потому что его раньше не было. Но когда Бог сотворил Еву, это уже не то же самое. Бог уже использует, извините, старый материал, простите, мужчин. Quand Dieu a créé l'homme, l'homme n'existait pas, c'était bara. Mais quand Dieu a créé maintenant la Я так femme, просто в шутке. il a utilisé l'ancien matériel qui était брат Валерий déjà. сразу, не, Excusez-moi. пастор, существующий материал. Le frère Valo a dit le matériel qui existait. Pas une vieille matière. No, я matériau. как шутка просто. C'est juste pour То есть changer. Бог берет то, что уже существует, и из этого Он творит. C'est-à-dire que Dieu prend déjà ce qui existe et de cela, il crée. О чем я говорю? De quoi je parle? Когда Бог дает тебе эту способность творить, C'est-à-dire quand Dieu te donne aussi la capacité de créer, значит, Ça veut когда ты провозглашаешь слова, ты тоже способен изменить состояние вещей. c'est-à-dire que toi aussi quand tu déclares les paroles, tu as la capacité de changer la situation. Вы не поняли, Vous наверное. n'avez pas compris peut-être. Ты и я, Toi когда et мы moi, говорим, quand точно nous так же, как déclarons, Бог скажет, сотворим теперь Еву. Comme Dieu a Еву, dit, там, créons Еву. Eva. Он, то есть он из Адама, из того, что уже существовало, C'est-à-dire d'Adam, c'est-à-dire de ce qui existait déjà. он взял материал Il a pris le matériel и сотворил женщину. et il a créé la femme. Аминь. Amen. Итак, Et voilà. но мы можем это слово привести к нашим ситуациям дома, Et nous pouvons amener cette parole dans notre situation à la maison. к твоему здоровью, Au niveau de ta santé, к твоему одиночеству, du fait que tu es к твоей seul, финансовой ситуации. Нет разницы. du côté de tes finances. Ты Il y a pas de différence. можешь, другими словами, словом также изменить существующую ситуацию, значит. Ça veut dire que toi, avec ta parole, tu peux également changer ce qui existe. Бог, который называет несуществующий как существующий. Мне нравится в французском языке написано Dieu qui appelle à l'existence. Il appelle à l'existence ce qui n'a jamais existé. И мне нравится в французском написано, что Бог, который вызывает к существованию то, что не существует. То есть на французском языке вот. То есть Бог, который приводит то, что раньше не было. Он как бы appelle à l'existence ce qui n'a jamais existé. Dieu, который вызывает к существованию то, которое никогда не существовало. Послушайте, дорогие. Écoutez-moi, cher. Слово твое, Ta parole, мое слово, ma parole, может менять многое. peut changer beaucoup. И Бог дал эти полномочия Et que Dieu t'a donné ce privilège, sa parole, тебе и мне. toi et moi. Ты пророк своей судьбы. Toi, tu es le prophète de ta vie. Аминь. Amen. Ты можешь творить, поэтому прими решение, прежде чем ходить туда, сюда, готовить эти блюда. Мы можем менять прежде всего то, что мы говорим. Prendre la décision avant d'aller là-bas, préparer, faire quoi, nous pouvons changer avec nos paroles. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Бог, Dieu, Он сотворил. il a Из créé. несуществующего De ce Он qui n'a pas existé, сотворил. il a créé. Точно, допустим, когда Давид молится, De la Псалом même façon, 50, quand David priait le psaume 49, и там написано, что и Дух правый обнови внутри меня. et là-bas il est écrit que l'esprit Сердце juste, чистое, и там слово сотворил, не сотвори, там слово бара.
Là-bas, quand on parle de créer en moi un esprit pur, c'est le mot bara. Serce čisto sa tvori pa čemu? Un cœur pur. Pourquoi? Потому что этот псалом написано, согласно всех преданий, что это после того, как он согрешил. Et ce psaume est écrit après qu'il ait eu péché. Поэтому Voilà pourquoi. психологически все это было давление на него. Он понимал, что согрешил. И он понимает, что он ничего не может менять. Он говорит: Боже, дай новое, то есть сотвори новое. То есть, который никогда, потому что я буду помнить, я буду знать об этом. Боже, дай именно новое, как ни в чем не бывало. Et c'est après avoir péché, il a compris qu'il avait péché. Il dit au Seigneur, fais quelque chose de nouveau, donne un nouveau comme s'il n'a pas été, parce que je vais toujours reconnaître cet état que j'ai péché. И когда Бог дал это, поэтому мы можем читать: о, Давид, как он мог такое, как у него не хватает нагло, он же согрешил. Но потом, потому что Бог дал ему уже новое, такое новое, что там не было уже этого пятна, которое было указ связано с Урией. Et parce que quand nous lisons avec toi, tu dis pourquoi David peut prier comme ça. Mais là, Dieu lui a donné un nouveau cœur qui n'avait plus de tâches, qui était relié avec Uri. Поэтому, когда Бог прощает, в этом смысле Он прощает. Voilà pourquoi quand Dieu pardonne, ça veut dire qu'il pardonne. И Бог простил Давида полностью. Et le Seigneur a complètement pardonné David. Там слово именно бара, новое. Là-bas, le mot Как qui est utilisé, никогда. c'est bar. Новое. C'est quelque chose de nouveau qui n'était jamais. Послушайте, Écoutez-moi. святые, Les saints, дорогая церковь, chère Église, мы имеем что-то, которое платить за это не надо ничего. nous avons quelque chose pour qu'on n'a pas besoin de payer. Ты не должен платить ничего, это бесплатно, оно C'est gratuit. близко к тебе слово. C'est la parole qui est proche de toi. В устах твоих. Et c'est au niveau de ta bouche. Давайте будем творцами. Demeurons, soyons maintenant des créateurs. Будем творцами, которые влияют на судьбы, влияют на жизнь, влияют на здоровье, влияют на финансы. Давайте будем влиять прежде всего нашими словами, что мы говорим, что мы утверждаем и что мы провозглашаем. Demeurons ceux qui créent, qui vont apporter de l'influence au niveau de nos santé, au niveau des finances, au niveau des vies. Et ça, c'est ce que, par rapport à ce que nous déclarons. Amen. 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 Давайте встанем. Mettons-nous ensemble. Аллилуйя. Alléluia. О, слава тебе. Gloire à toi. Дорогая церковь, Богу благ. Chère Église, Dieu est bon. И Он с нами. Et il est parmi На nous. самом деле, En réalité, наши слова, nos paroles, что мы говорим, ce que nous что déclarons, мы говорим друг другу. ce que nous déclarons les Знаете, uns в les последнее autres. время, после когда это откровение ко мне приходит больше и больше. Vous savez, ces derniers temps, j'ai cette révélation qui me И revient, qui me хочется revient. меньше и меньше говорить даже. Je ne vais pas Иногда parler же moins. думаешь, в каком плане меньше и меньше говорить? То есть, если раньше ты мог себе позволить какие-то просто, знаете, с бросами словами, ты уже понимаешь, что извини, Mais что мы говорим. Она убивает даже больше, чем то, что мы делаем. maintenant, comprenons, ayant cette révélation, on parle maintenant de moins en moins parce que tu comprends ce que tu déclares, elle tue plus que ce que tu fais avec tes mains. Убийцы наших отношений, наших семей, наших отношений, это что, в основном слова. Никто из нас не приходит друг к другу, мы друг другу не бьем. Le tueur de nos relations dans nos familles, c'est les paroles. Nous ne venons pas, nous ne nous tapons pas. Обычно ты сказал, я сказал тебе, ты мне сказал, и все. Вот это убивает. Мы же друг другу тут, еще тут в церкви никого не видели, что два человека дерутся, два брата или две сестры дерутся в церкви. Я же такого не видел еще. Ce qui tue les relations, c'est ce que nous disons. Tu as dit, moi aussi j'ai déclaré. Même ici à l'église, je n'ai jamais vu deux personnes en train de se battre. C'est seulement ce que nous prononçons. И да не будет этого во имя Иисуса Христа. Et que cela ne soit pas au nom de Jésus-Christ. В церкви молятся, чтобы люди не дрались. À l'église, on prie pour que les gens ne puissent pas se battre. Но обычно это слова, которые мы говорим. Avant, ce sont les paroles que nous déclarons. В наших семьях, Dans nos familles, в наших взаимоотношениях друг с другом. dans nos relations les uns les autres. Слова, которые мы говорим. Les paroles que nous déclarons. Послушай, Écoutez ces paroles. ты творец. Tu es le Créateur. Поймите правильно, я опять творец, это не ересь, поймите правильно. В нормальном смысле, что ты можешь словами творить. Я не говорю, что вы творцы, мы боги тут. Нет, я говорю, что ты можешь творить, ты имеешь эту способность от Бога. Через слово творит. Et comprenez très bien, ce n'est pas un mauvais enseignement. Ça veut dire seulement de la part de Dieu, tu as eu cette capacité de créer à partir de tes paroles. Итак, Et voilà. давайте будем пользоваться тем, что Бог нам дал. Commençons à utiliser ce que le Seigneur nous a donné.
Давайте будем творить. Nous allons commencer à Давайте créer. будем творить новое. Nous allons créer quelque chose de В nouveau нашей отношении, в Dans наших nos отношениях, relations. в нашей церкви, dans notre église, в наших семьях, dans nos familles, в наших отношениях друг с dans другом. nos relations les uns les Давайте autres. творить новое. Commençons à créer quelque Отношения с chose de nouveau. детьми. Давайте творить La новое. relation avec les enfants, créer quelque chose Давайте de будем nouveau. творить новое. Commençons à créer quelque chose de nouveau. Это бесплатно, ничего не стоит. C'est gratuit, ça ne coûte rien. Оно ничего не стоит. Elle ne coûte rien. Стоит просто желание и усилие. Il faut seulement avoir le désir et la persévérance. Аминь. Аминь. Просто давайте просто будем молиться прямо сейчас. Nous allons prier maintenant. Просто молись Богу. Господи, спасибо за то, что ты мне дал силу творить. Prie le Seigneur, dis Seigneur, merci du fait que tu m'as donné la puissance de créer. Спасибо тебе, Господь, за это слово, которое дал нам сегодня. Merci Seigneur pour la parole que tu nous as donnée Это только aujourd'hui. начало Божье. Мы пойдем дальше, глубже в этом слове, C'est Господь. juste un début, nous allons en profondeur dans cette parole. Но мы благодарим за эту способность, которую дал каждому из нас. Nous te remercions pour cette capacité que tu as donnée à chacun d'entre Ты nous. нам дал такой дар, Tu nous as donné un tel don которым ты сам пользовался. Это слова. que tu as utilisé toi-même, c'est la parole. Для того, Господь, Pour que, чтобы Seigneur, мы тоже que nous aussi, могли творить. nous pouvons également Мы могли créer. менять вещи. Nous pouvons changer les Мы choses. могли менять атмосферу. Nous pouvons changer Мы могли l'atmosphère. менять обстоятельства. Nous pouvons changer les situations. Когда была буря, Господь Иисус не вышел, Он не бежал за бурями. Он встал и сказал слово. Et quand il y avait la tempête, le Seigneur Jésus qui s'est mis debout, il a juste prononcé les paroles. Он сказал слово. Il a prononcé la parole. Он сказал слово. Il a prononcé la parole. Он сказал просто слово. Il a prononcé juste la parole. И все утихло. Et tout s'est calmé. Потому что есть сила в слове. Parce qu'il y a la puissance dans la Иисус говорит parole. ученикам своим: Jésus dit à ses disciples, слова, которые я говорю вам, суть духа и жизни. les paroles que je vous déclare aujourd'hui ont la nature de l'esprit et de la vie. Значит, в словах есть жизнь. Ça veut dire que dans les paroles, il y a la В vie. словах есть дух. Dans la parole, il y a l'esprit. Какой дух ты высвобождаешь у себя дома? Quel esprit tu fais sortir chez toi à la maison? Какой дух ты высвобождаешь к детям, в церкви твоей? Quel esprit en parlant tu fais sortir à ton église, Слова à tes суть enfants? духа и жизни. Les paroles est la nature de la vie et de l'esprit. Какие слова ты высвобождаешь по отношению к своему здоровью? Quelle parole tu déclares par rapport à ta santé? Ты можешь менять через твое исповедание свое здоровье. Tu peux changer ta santé selon ce que tu déclares. Потому что ты провозглашаешь это. Parce que tu déclares Ты cela. утверждаешь это в своей жизни, в своей судьбе, в жизни детей, в жизни церкви. Ты высвобождаешь Слово Божие. Tu déclares cela et tu prononces la parole de Dieu dans ta vie, dans la vie de tes enfants et dans la vie de ton église. Давайте будем теми людьми, которые высвобождают Слово с верою. Voilà, soyons des personnes qui libèrent les paroles de foi. Они не просто слова. Pas juste des paroles. Они не просто слова. C'est pas juste des В paroles. них есть жизнь. En elle, il y a la vie. В них есть дух. En elle, il y a la В foi. них есть жизнь. En elle, il y a la В vie. них есть дух. En elle, il y a Каждое l'esprit. слово, которое мы высвобождаем, нету праздник слов, нету на праздник слов. Каждое слово что-то делает. Chaque parole que nous déclarons, que nous libérons, ne sont pas en vain. Chaque parole a fait, agit quelque part. Дорогие, Cher, решение за тобой, решение за мной. c'est toi qui as la décision, c'est moi qui ai la décision. Любая стройка настоящая, когда мы с Богом, начинается с наших слов. N'importe quelle construction, quand nous sommes avec Dieu, commence par les paroles. Потому что вначале было слово. Parce qu'au début était la parole. Аллилуйя. Alléluia. Слово создает эту атмосферу, она разрушает тьму, она изгоняет всякую тьму. Et la parole repousse toute sombreur. Благодарим Тебя, Господь Je Бог, remercie Seigneur за это собрание. pour ce culte. Благодарим за силу и власть Твоего Слова на этом месте. Nous te remercions pour la puissance et la force de ta parole. en Господь, cet endroit. благослови свою церковь. Seigneur, bénis ton église. Дай нам быть такими людьми. Donne-nous d'être ce genre de Дай personnes, нам быть теми, d'être ceux-là которые меняют атмосферу, qui changent l'atmosphère, которые меняют обстоятельства, qui changent les которые circonstances, творят qui créent из
susisuje болезни, мы меняем на исцеление. Из проклятия мы меняем на благословение. Из немощи мы меняем на укрепление. De ce qui existe, nous faisons nous apporter de nouvelles. De la maladie, nous créons maintenant la santé. Господь Бог, Seigneur Dieu, в Амос ты говоришь, пусть слабый скажет, что я силен. dans le livre d'Amos, tu dis que les faibles disent qu'ils sont forts. Почему он же слабый? Pourquoi? Il est faible. Потому что через его слово Parce qu'au travers de sa он parole, меняет ситуацию. il change la situation. Господь, благодарим и прославляем Тебя. Seigneur, nous te remercions et nous te glorifions. И воздаем Тебе всю славу и Et nous честь. te donnons toute la gloire et l'honneur. Аллилуйя. Alléluia. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. И это время будем жертвовать нашему Богу. Дайте Богу славу. C'est le temps que nous devons se lever pour notre Dieu. Alléluia. Acclamons pour le Seigneur. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Пусть Слово Божье, оно помогает нам идти дальше. Que la parole de Dieu nous Пусть aide наше à исповедание aller. меняется. Et que tout ce que nous déclarons puisse Amen. changer. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.